Всього за декілька хвилин завдяки чудовому нюху і багаторічному вишколу службова собака Лабрадор Урмас безпомилково знаходить схованку з речовинами, що мають наркотичний запах серед майже десятка автомобілів. Бо для кудлатого правоохоронця це повсякденна робота на південній залізниці вже понад 9 років. собака в тренировках находит специальный образец запаха, называют закладка с источником запаха. И поощрением является игра с предметом. Здесь мотивация игрой, добычей, поощрение специальным предметом. Мяч, валик, дополнительно то, что подбирает кинолог для собаки. Собаки в пищу наркотики не получают, соответственно, наркоманами не являются, наркотического опьянения не получают. В тренуваннях використовуються різні моменти. Є замінителі запахів, є натуральні запахи. У кінологічному центрі МВС України на південній залізниці отримується близько 25 чотирилапих правоохоронців. Але головним героєм нашої програми, перш за все, є пес Урмас. Кудлатий напарник і бойовий колега по миротворчій місії ООН в Косово. Кінолога Олександра Коповського виявляється, пошукові собаки натреновані на певний запах, мають ще й бути фізично загартованими, вміти не тільки знайти заборонені речі, зброю чи наркотичні речовини, а й вправно затримати злочинця. Это называется стек, которым наносят удары собаки. Собака не должна бояться ударов, не должна бояться замахов, которые наносит ей помощник. Опять же, помощник у нас в форме получилось сейчас одет. Он может быть одет совершенно разную одежду, может быть полураздетый, раздетый, в дрессировочном костюме, в скрытой защите. Плюс собаки работают в намордниках на человека, в котором нет снаряжения, скажем, дополнительного. Одним із найкращих кінологів миротворців за висновками ООН є український. і, зокрема, харків'яна, спостерігаючи показовий вишкіл мухтарів, злочинця можна хіба що поспівчувати, бо вирватися із зубів ряд кудлатих правоохоронців їм точно не вдасться. Усмішку, захопленість викликали майже церковні вправи з тренування на слухняність така споєнність дуетів. Порозуміння інструктора-кінолога та пса-годованця на рівні жестів і навіть поглядів потре доводить, що собака дійсно є найвідданішим другом людини і справжнім стражем служаком Тому в миротворчих місіях, там, де ведуться бойові дії, службові пси просто незамінні. У 2000 році українські кінологи вперше одягли блакитні берети міжнародного по Миротворческая миссия украинское подразделение кинологическое К9 называлось там введено в декабре 2000 года. Из кинологического центра ОВД на Южной железной дороге три сотрудника участвовали в миротворческих миссиях. Я, Самсонова Ольга и Слюсарев Дмитрий в различные года с различными собаками. Это Чика немецкая овчарка, ему 11 лет, и лабрадор Урмас, ему 9 лет. Лея, с которой я работал, умерла уже, получается, два года назад. В общем, Собаки выполняли работу как по обнаружению наркотиков, по обнаружению взрывчатых веществ, для патрулирования, для розыска преступников. Какое отношение к Украине за рубежом? В общем, положительно. Не все, конечно, знают, что есть такая страна Украина. Но я думаю, после участия нескольких лет наших двух подразделений плюс Укрполбат подразделение находилось. Отношения теплые, многие как бы даже по прохождению времени знают флаг, знают Украину. В первой миссии, скажем, все это выглядело как в общем Советский Союз. Еще для многих непонятно было Украина, Россия, Беларусь, в общем Советский Союз. Но уже в последние годы четко знали Украину, четко знали форму, четко знали собак. Потому что кинологическое подразделение полицейское было только украинское. Даже, скажем, тогда решался вопрос вообще о женщинах в миссии. То есть мы как бы там были первые, девочка из Чернигова была я. И стоял вопрос, то есть брать нас нет. И так как собака одна из лучших была, то есть это повлияло на то, что мы поехали с ней. И а после нет, нас, нет, было, именно да? в подразделении, в кинологическом не было. Мы две первые женщины, которые поехали. Сказали, если оправдаете доверие, то, значит, будут ездить и другие. Ну, я думаю, мы оправдали, потому что после нас с Харькова было еще две женщины, которые ездили. На иншу Украины как державы-миротворца, не наибольше за всех, вплынула Ольга Самсонова. Вона, перша жінка українка, що одягла блакитного шолома оберега миру і разом із своїм чотирилапим напарником по службі псом Чикою в Косово, що у 2003 році на політичній карті світу пульсувало оголеним нервом неспокою, переконливо доводила свою професійну кваліфікацію кінолога, лікаря-ветеринара, охоронця миру, іноді ризикуючи власним життям. Бо все-таки то була війна, хоча на той час. активные боевые действия и не ну, Собаку зовут Чи. ему 11 лет. Мы с ним были в миротворческой миссии в Косово в 2003 году, по-моему, третий-четвертый год. Вот по охране общественного порядка. Он разыскная собака, ходит по следу. И плюс охрана там объектов. Там очень много. У них в Косово было баскетбольных матчей. Так как у нас любят футбол, там любят баскетбол. Вот. И болельщики у них очень как бы, сильные и всегда наставили на охрану спокойствия баскетбольные матчи. Собаки были всегда в наморниках, наставили по периметру. И просто мы как бы не, ну, не пропускали, чтобы разные болельщики разных команд соприкасались между собой. Ну, там, в принципе, к нам уважительно все относились и особо не напирали. Вот, единственный случай был один раз. Вот, из баскетбольных команд победила, видать, не та команда. И начали буянить, и начали бросать камни. И когда уже нас вызвали, то есть в, машины, в наши машины летели камни. Вот, впереди шло спецподразделение со щитами а сзади мы шли с собаками. Вот, мы были в касках, в бронежилетах, а собаки, конечно, были не защищены, но никто из собак не испугался, и все прошло благополучно в тот момент. Еще был случай, закрылся опасный преступник в доме, вот с оружием угрожал, и дом был окружен, и боялись туда зайти, чтобы он никого значит, там не ранил. И первое пустили в окно собаку, которая задержала, в общем, как бы отвлекла на себя внимание, вот укусила за руку этого преступника. А уже, уже полицейские, которые окружили дом, уже ворвались через двери, окна и задержали. Его. Так как собака может быть спасла кому-то жизнь. Нині, коли у світі тероризм став чи не найбільшою загрозою і бідою, собаки є незамінними помічниками правоохоронців у погонах МВС, виявляються кудлаті та хвостаті, які люди мають свій характер, а звідси і неоднакові здібності. Тому до роботи цуценят привчають поступово, а веткою слугують колоди. Подолання бар'єрів, освоєння драбинок і головне це порозуміння з інструктором-кінологом. Беззаперечна слухняність. Саме цей факт, досягнутий харків'янами-кінологами у вишколі собак, найбільше вразив міжнародну комісію ООН. Ми здавали екзамени віддельно, і екзаміни екзамени собака здавала. Спеціально приїжджає зі Швеції спеціаліст, який ці екзамени приймає. экзамены состояли из трех частей первая часть это послушание вот вторая часть это защитная служба Значит, собака должна была укусить отпустить подойти и третье испытание это было по следу прокладывался слепой след ложились предметы и собака должна была пройти по этому следу найти предметы обозначить по задержанию помощника на крышах автомобилях, скажем, не любая собака способна атаковать на такой высоте, не любая способна выдерживать давление сопротивление. Немецкая овчарка, которая работала два года, зовут его Мирча. Собака рабочих линий немецкой овчарки, потому с ней можно достигать высоких результатов и в задержании, и в поиске человека, в борьбе. Вівчарки, улюблені собаки Олександра Колковського. На думку кінолога-миротворця, сьогодні начальника кінологічного центру МВС України на Південній Залізниці це найрозумніші і найвитриваліші тварини, здатні виконувати службові обов'язки на рівні з людиною. Недаремно Олександр Олександрович називає своїх чотирилапих підопічних, з повагою і теплими нотками в голосі колегами. Бо на их рахунку не одне врятоване життя и безлич розкритих злочинів, як вдома у Харкові, так і в гарячих точках, зокрема Крыма, Косово. Мы работали как аэропорт, так работали автомобильные дороги, отрабатывали дома, там селения, скажем, в горной местности небольшие, по десятку домов больше, обнаружили как наркотики так и много огнестрельного оружия. Это были и автоматы, и патроны к автоматам, дополнительно гранаты, пистолеты. Находили мы, вот был случай в колыбельке с ребенком грудным. Собака обозначила, но коллеги не все хотели проверять этот момент. Настояли на своем, конечно же, грубо никто ни к ребенку, ни к матери не относился. Ребенка по нашему настоянию подняли из колыбели, и там находился пистолет, патроны, наркотики непосредственно под пеленкой в самом днище колыбельки деревянной. В данный момент в кинологическом центре находится 25 служебных собак. Из них есть собаки-ветераны, есть собаки-молодые, которые проходят первоначальное обучение или... Э, обучение по направлениям служебной деятельности. Что касается основного направления работы, это собаки для обнаружения наркотических веществ, собаки для обнаружения взрывчатых веществ. В нашем подразделении есть собаки разыскные, собаки патрульные, которые вы можете увидеть непосредственно на патрулировании, на железнодорожных станциях, вокзалах, непосредственно в железнодорожных составах. Есть собаки по направлению поисково-спасательная служба. Что касается выхода на службу, опять же, все зависит от оперативной обстановки, от сложившейся обстановки. Бывает, что собаки меняются по несколько раз в день и находятся в течение всех суток на службе. Три часа работает, там два часа отдыхает. Ну, к примеру, я говорю, три часа работает, отдыхает. Есть собаки племенные, которые в состоянии, скажем, щенности, на службу выходить не могут, находятся, в определенно назовем, декрете. И молодые собаки выходят на службу только как на тренировку. А вас кусали собаки? Смотрите, кусали, конечно. Кусали и агрессивные собаки, кусали собаки на тренировках. Вы же видели тренировку. Бывает небольшая оплошность помощника или чрезмерная прыть собаки, человек может пострадать. Ну, каждый же свою профессию выбирает сам. Мне моя профессия нравится. Я на работу схожу с радостью и желаю всем, чтобы работа приносила удовольствие. Те, що Олександр Олександрович Колповський – людина з добрим серцем, сповненим любові та поваги до братів наших менших, стало зрозумілим у перші хвилини спілкування. А от те, що він романтик у душі, закоханий у навколишній світ, стало зрозумілим, коли розквітли перед фіксуючим оком кінокамери талановиті акварелі художника-аматора Олександра Колповського. Рисую. собак, либо пейзажи. На стене можно увидеть пейзажи э, Косово. Соответственно, эта часть непосредственно, где мы жили. Это населенный пункт Джиляны или Гниляны называется по-сербски. Есть другие регионы, более высокогорные или плоскогорные. Много собак, которые участвовали непосредственно в миссии со мной, моих коллег, моих года. Много картинок или большего размера картин, скажем, раздарили зарубежным Нашим колегам, і представителям поліції, і представителям общеї місії. П'ять же у моїх колег на території України багато сталося рисунків. Слово ветеран до останнього часу було притаманне тільки людям. Сьогодні, як виявилося, і серед собак у кінологічному центрі МВС України на південній залізниці є пенсіонери. І є свої ветерани, бо вони несли службу на рівні з правоохоронцями. І приємно, що доживають віку в хаті служаки у своїх вольєрах і мають заслужену пайку каші чи супу.